Следующая остановка – Строгинский бульвар. Выход – метро Строгино. Для вашей безопасности держитесь за поручни. Для выхода на остановке нажмите кнопку на двери. Нажимай на кнопку, нет? Как прилично. Строгинский бульвар. Выход – метро Строгино. Следующая остановка – Микининский проезд, школа имени Катукова. Главное всех позвать, разберемся. Сейчас тут коровейники будут. Чего у нас там еще? На самом деле будут появляться? Еще. Микининский проезд, школа имени Катукова. Следующая остановка – школа имени Моресьева. Имени Моресьева. Следующая остановка – культурно-досуговый центр. Не, в идеале, конечно, можно заехать. Мы сам в плановом порядке. А можно и 3 часа. В офисе рядом, если что. Через город или через Фонкар? А как там правильно? По Киеву. По Киеву. По Тарханиске. Я уже вчера подготовил ответ, уже список все есть, все зафиксировано, уже человек ответа лежит, сейчас как раз подойду к нему, все гляну. Это из-за флуоресценции? Да, все. Я вчера полдня перетряхивал все вопросы. Все освежено, как Виталий написано. Да, я видел.
Следующая остановка – музыкальная школа имени Майкопара. При выходе не забывайте свои вещи. О забытых вещах, не трогая их, сообщайте водителю. Музыкальная школа имени Майкопара. Следующая остановка – улица Маршала Крюкова. Будьте вежливы, уступайте места инвалидам, пожилым людям, пассажирам с детьми и беременным женщинам. Нет. Ты про это и говоришь? Улица Маршала Катукова. Следующая остановка – улица Исаковского, дом 33. Для вашей безопасности держитесь за поручни. Для выхода на остановке нажмите кнопку на двери. Потом что пойдет? Квартиру? Не, просто было. Улица Исаковского, дом 33. Следующая остановка – детская поликлиника. Или же еще не захочет поесть.
остаток времени. Вот, все нормально, самообжеты. Сколько есть, я на одной линии всего. Детская поликлиника. Следующая остановка – метро Щукинская. Пересадка на второй диаметр. Конечная. 10 лет назад был. 10 лет назад, сейчас вот уехал, возить. Да, Я когда первый раз приехал, строят дороги, в отличие от Москвы. еще не закольцевались они, но уже дороги широкие. Красиво стало красиво. Завтра привезли. Они ушли, переход еще рынок есть. Большой, здоровый. Такой человек, дающий список. Собирает, насыпается тебя. Пришел, не стоит ты Вот решать. я говорите, Магомед, сейчас приедем, я Это строят левую дорожку вдоль моря, километров 50. Мы кусочек немножко, с этого, по Лосногорску катались, велосипедный класс. Вообще мне прям понравился проект. Ну, и сам сервис вообще офигенный. Прям мы подошли, нам свои велосипеды дали, езжайте, приедете, оплатите. Ну, видимо, датчик стоит в велосипеде, то есть вообще просто вот, да, это вот велосипеды за полминуты. Ну, опять же, поехали, что называется, раньше, 10 лет Ну, я... Нынче было очень теплое. Если лето будет жаркое, оно мелкое, прогревается. Я купался. Я купался. Я в конце июня как-то купался. В общем, это было теплее, чем черный. Был какой-то год, какой 20. Я считаю, был такой. 22 что ли. Я был чуть с июня. Нет, жара была. Я до моря не доехал, но там все протолкнуться не мог. Причем еду с маленькими детьми, дети в воде возятся. Очень легко. Пляжный такой, там прям мелкий песочек. Если он без погоды повезет, то можно купаться. Метро Щукинская. Пересадка на второй диаметр. Конечная. Трамвай дальше не идет. Пожалуйста, выйдите из вагона.